красивый, гордый, отвергал любовь всех. Восхищался собственной внешностью. Разозлил он нимфу, разбив множество женских сердец. Нимфа воскликнула: «Полюби же и ты, нарцисс, гордец! Пусть предмет и твоей любви отвергнет тебя, как ты отвергаешь нас, ты еще попомнишь меня». Афродита, богиня любви гордеца, покарала. Охотился нарцисс, где его нога раньше не ступала. Захотел напиться из лесного чистого ручья и влюбился в юношу из воды, на него глядя. Смотрит нарцисс на свое отражение в воде. Сильная любовь овладевает им и быть беде. Наклоняется нарцисс поцеловать свое отражение. Но целует студенную прозрачную воду волн движения. Все забыл нарцисс, не уходит от притягающего ручья, не отрываясь, любуется самим собой и не до соловья. Он не ест, не пьет, не спит и страдался весь. Кто же ты такой и почему такой красивый здесь? В отчаянии нарцисс простирает руки к отражению. Молвит: «Выйди же из ручья, молю тебя, молю». Вдруг страшная мысль сердце юношеское пронзает. Не полюбил ли я самого себя? Нет! Так не бывает! Мрак смерти покрыл его очи, нимфы приготовили могилу. Но придя за телом, не нашли его, заглянув под иву. На том месте, где поникла голова красивого юноши, вырос душистый цветок нарцисс в подарок женщинам. С тех пор это имя стало нарицательным. Не на лицо телесное засматривайся, да пристальней смотри. Внутренним оком на лицо души своей. Что у тебя внутри? Каково оно? Не обезображено ли страстями лицо души? Если да, то истребляй безобразие молитвой, покаянием. Не на одежду красивую засматривайся, а на тлен, а на одеяние нетленной души своей гордыни взамен. Стяжи одежду души в нетленной красоте кротости своей, в смирении, целомудрии и чистоте, милосердии, правдивости. Не грустно ли, не грязно ли по причине собственных грехопадений? Тайных или явных, больших или в сумме от малых.